Каждую весну вокруг Заречного появляется еще один периметр – противопожарный. Город окружают специальные минерализованные полосы, которые в случае горения леса не дадут огню распространиться на территорию Заречного. Состояние защитных барьеров проверили участники межведомственного рейда, представители городской администрации, сотрудники пожарной охраны, комбината благоустройства, управления гражданской защиты. В тех местах, где есть возможность проведения опашки, она была сделана. Еще остались часть территории, которая не была опашена, там у нас заболоченные места. Ее будем делать немножко попозже. Опашка по периметру города – это только одно из целого комплекса мероприятий по защите от возгораний. Сейчас на территории Заречного действует особый противопожарный режим. Это значит, что разводить открытый огонь, сжигать мусор и проводить другие пожароопасные работы без специального разрешения запрещено. За это предусмотрена административная ответственность на граждан до 4 тысяч, на юридических лиц до 400 тысяч рублей. Кроме этого, нужно помнить, что за нарушение правил пожарной безопасности, повлекшие тяжелые последствия, предусмотрена уголовная ответственность. Максимальный срок – 4 года заключения. Специальные межведомственные группы регулярно 2 раза в день проводят рейды в зареченских лесах. Они разыскивают тех, кто не соблюдает требования особого противопожарного режима. Не только нарушают этот режим, но и в том числе нарушают режим самоизоляции. Поэтому будет составлено целых 2 протокола. Один за нарушение самоизоляции, второй за разведение костра в период особого противопожарного режима. Сотрудники экстренных служб предупреждают горожан. В эти майские праздники придется обойтись без традиционных выходов на природу. Ведь сейчас каждый из нас несет ответственность не только за свое здоровье, но и за здоровье окружающих. Берегите себя и своих близких. Оставайтесь дома. Ксения Тризна, Владимир Полищук, телерадио, компания «Заречный».